вот исследование Конфуция, когда человек, называется исполнение, кунь, вторая гексаграмма исполнения, когда случается чудо неожиданное у человека, и вот что происходит, как эти энергии в виде вибраций могут быть разъяснены. Вот древняя трактовка от Конфуция. Послушаем. 22 Прозерпина. Вот кунь 2 тоже. 3 двойки, большая Прозерпина. Не открывает тайну исполнения. Вверху кунь, исполнение земля. Внизу кунь, исполнение земля. Кунь символизирует величие, проникновение, предприимчивость, верность и твердость женского начала. Вот как женщина может быть твердой, вот так вот мне вот это начало. Гексаграмма целиком состоит из черт инь, обладающих качествами женственности, податливости, сумрачности. Она полностью противоположна гексаграмме цань по структуре, но дополняет ее природу, женское и мужское, небо и земля, дух и вещество, творческий и пассивный. Принципы есть не что иное, как два аспекта единого целого. Вот это вот исполнение как звучит. Что скажет Конфуций? Кунь приводит к успеху через стойкость в признании. Когда великий человек берет на себя инициативу, то сбивается с пути. Вот. Когда он следует за кем-то, то находит истинного лидера. Это вот про учителя. Стойкость, настойчивость принесут удачу. Спокойная настойчивость. Вот важно. Спокойная настойчивость принесет удачи благородному человеку. Спокойная настойчивость. Какой совет дает старцы? Они говорят, что вот лучший вам наш совет звучит так. Спокойно. Вечер у камина, вот тепло моего очага. Хочу, мои друзья, чтобы согрел в этот осенний вечер. И пусть будет мудрость. Это вот трансляция Конфуция по поводу второй гексаграммы, которая называется исполнение. Как вот происходят эти энергии и вибрации. Благодарю за это, Конфуция. Благодарю. Спокойно делай свое дело. Вот благодарю. И здесь спокойная настойчивость принесет удачу благородному человеку. Комментарий Конфуция. Полнота кунь совершенна. Все вещи обязаны ей появлением на свет, и она покорно принимает указания небес. Я хочу, чтобы ты жил своей жизнью, принимал свою жизнь. Вот, полнота совершенна. Земли, полнота земли совершенна. Все вещи обязаны ей появлением на свет. И она покорно принимает указания небес, поддерживая и сохраняя все сущее. Вот очень важно. Лошадь – земное существо. Она движется свободно, кратка и послушна, сильна и любима всадником. Также должен вести себя и великий человек. Кунь символизирует великую, вмещающую и сохраняющую силу земли. Вот она, тайна земли. Поэтому великий человек удерживает свое достоинство, поддерживая все вещи и всех людей. Благодарю за это. Идзинь, книга перемен. Кунь, вторая гексаграмма, исполнение. Благодарю за это. Ну вот, такие мои исследования, исследование себя в энергиях, вот энергия жизни, в
кодах вибраций, вот что такое исполнение. Это вот трактовка древнекитайская. Вот благодарю за эту мудрость. Будем собирать такие истории. Если они интересны, буду их ставить на канале. Благодарю за это жизнь, и себя, и огонь. Вот. И вас, мои друзья.